Позитивия! Детский сад 21 века. Ребята, давайте играть. Начни давай. Правой ручкой и помашь. Левой ручкой и помашь. Давай. И покружимся, попляшем, и покружимся, попляшем. Сидей, давай. Покружимся, попляшем. Какой праздник первый? Празднуем день весны и труда, дети. В этот день, дети, именуем как день между... Это когда все устают и все делать, что им неприятно, чтобы они расслабились. Я сейчас... Хорошо. Весны. Какой день? Кто мне поздравит? Ну, скажи, как надо. Молодец. Флаг России. Молодцы. Поем гимн? Шел трамвай, несет шиты над головой, над каждым словом май. Хороший вечер настает, народ гуляет, не устает. Сегодня праздник и весна, сегодня людям не до сна. Папе не надо. Я тебе не говорю. Вот вы молодцы. Трудимся, убираем наш... Нет, камни не надо. Вот бумажка, Сереж, вот. Убираем, чтобы у нас было чистенько. Молодец. Магарик, вставай. Опа, еще. Вы что-то слышали? А ты меня не нашел. Кто ты, Андрей? Видно? Потом глазик, потом цветочек, и сколько идти сделаем. Клей много не надо, дети. Нет.
сама все. Сейчас тут клей мажете и клеите. Бери Саша. До конца не клей. Все, три. Женя, ты что? Женечка, смотри, как тут делаем. Ты красный. София, можно зеленый? Подожди, зеленый нарисовала? А вы мне поможете? Я так не могу. Буквы не знаешь? Букву я запомнила. Положи на стол. Сейчас. Мишка плохо лапки мыла, лишь водичку смочила. Мылом мылить не старалась, и на лапках грязь осталась. Полотенце в черных пятнах, как же это неприятно. Попавший микробы в рот, может заболеть живот. Так что, дети, постарайтесь чаще с мылом купаться. Надо теплую водой. Окрошка. Рыбу ешь столовой ложкой. Вилкой суп пытался как-то это взялся за компот, стал облить и свой живот. Все над ним хохотят, звонко остыдили медвежонка. Ты не знаешь за столом. Надо есть закрытым ртом. Не спешите, не говорить, кружки на пол не ставить. После встать из стола.